Ребята, всем привет! Решил записать небольшой ролик. Готовил сани со стойкой. Ширина 80, длина ванны самой получается 2,35 и со стойкой пассажира 45. То есть, 2,80 примерно выскакивает она. Ширина высота борта, вернее, 35. Эти саночки едут в Томск. Заказчик Андрей. И там с корешем они с Александром вместе тут все пытались все добиться, чтобы я тут сделал. Я так все сделал, конечно. Да, так. Еще лист попросили вырезать. Тоже это им сейчас отправлю в транспортную еду. Давайте вам покажу немножечко по саням, что тут у меня. Также вот снизу смотрим. Все, днище ровное, все проварено, коньки встроены. Это люди тут мне тоже звонили, интересовались, но больше не интересовались, а консультировались. Говорит, человек исполняет сани с ПНД из 8. Это все у меня из 6, приварено только 10. И говорит, у меня только по краям повозья сделаны, в середине вообще ничего нету. Пришли к выводу, что у человека при сварке, при приварке повозья посередине выгибает днище. Из-за этого он так исполняет. Или люди делают на болты, как заводские формованные сани, тоже на ремонт приехали. На болты садят. Получается, что у них не выходит проварить повозья ровно. Да, множество еще вел. Установил вот такие уголочки. Усилие такое, да? Как-то вот так. Ой, опять все перемело, снегу навалило. Недавно выгружали, говорю, огребались тут. Сунулся с прицепом, хотел заехать до ворот, но не получилось. Пришлось там бросать машину. Сейчас укачу сани, погружу, и в транспортную. Так, все, погрузился, едем. Все, ребята, подъезжаем к транспортной компании. Вот там виднеется уголочек транспортной компании. Да, хотел бы вам рассказать, конечно. Цены они, видать, пересмотрели. Я материал до Нового года заказывал. Один и тот же вес. То есть до Нового года там 230 килограмм. И сейчас, после Нового года, 230 килограмм материала. И цена выскочила в 2 раза дороже после Нового года. То есть я не знаю как чего. Но мне пришлось, как говорится, поднять немножко цену на изготовление. Отправляем Байкал сервисом. Все, ребята, зарядил сани в Томск. И, охреневаю я сейчас с этих транспортных компаний. Ценник до Томска 14 320. Вес 47 килограмм. Представляете ценник? Так же, как и мне, говорю, материал. Я заказывал, все одинаково по весу, 230 килограмм. Партии такие у меня. То есть было там у меня, допустим, в районе 9, а в последний раз пришло мне за 16 500. То есть немножко пришлось цены поднимать. Так, будем думать, что все отлично. За такие деньги пылинки должны сдувать. Дойдет. Ребята отзвонятся, как дошло. Все, всем пока. До новых встреч.